Здравствуйте, уважаемые зрители! Как обычно, вы на канале Market Камин. Делаем и продаем электрические камины. Давно делаем, давно продаем. Хорошо получается у нас. Вот у нас еще одна новинка, прелюбопытнейшая. Камин называется Logos. Вот. Внимательный зритель наверняка скажет, что такой камин у нас уже есть на обзоре. Да, такой, но не такой. Вот, как говорится, время идет. Мы все время совершенствуемся, общаемся с клиентами, изучаем их потребности, сами смотрим, что можно изменить. И вот у нас получилась очередная такая разновидность нашего популярного камина Logos. В отличие от прошлого камина, который также продается и также замечательный камин, если обратите внимание, это камин-бар, то есть с дверками, да? Вот так они открываются от нажатия. Вот. Такие замечательные, вполне себе объемные дверки. Несмотря на так вот кажущиеся не очень большие габариты дверок. Да? Так вот, главное отличие от прошлого камина Logos, да, при такой же длине камина, или ширине, другими словами, 2 метра, в данный камин мы поставили очаг немножко поменьше. В прошлом камине был очаг 60 дюймов. Это примерно 1,46 м, да, ширина камина. Здесь поставили очаг 50 дюймов, чуть-чуть поменьше. Это 1,30 м примерно ширина. Но дверки сделали немножко побольше, соответственно, да. Очаг поменьше, дверки побольше. Получилась, на мой взгляд, очень интересная тоже вещь. Опять-таки красивая пропорция, что вот в таком вот в современном стиле, да, в хай-тековском. Главное это вот сочетание каких-то пропорций, каких-то таких вот простых линий, да, вот, чтобы это как-то вот притягивало взгляд. И на мой взгляд, вот здесь это удалось. Да, вроде все простенько, но, как говорится, со вкусом. Хорошие большие дверки, опять-таки большой очаг, и при этом очень красивые пропорции камина. Значит, ширина здесь 2 метра, высота 65 сантиметров и глубина камина 35 сантиметров. То есть линейный камин, да, длинный, низкий, да, очень хорошо подходит, чтобы разместить над камином телевизор. Можно и без телевизора. Такая вот, обратите внимание, да, какие интересные у камина вот такие вот кубики, накладки, да, такие прямоугольнички, вернее, да. Как обычно, кто следит за нашим творчеством, знает, что у нас столешница делается вот таким вот массивом, да, никаких вот этих вот склеечек, ничего нету здесь на виду. Детали, из чего делается вот это все. Вот здесь делается запил под 45 градусов, здесь запил под 45, здесь запил под 40 градусов. Все это склеивается, шпаклюется, вышлифовывается. Работы очень много, но, соответственно, и вид потрясающий. Кто немножко понимает там в мебели, да, и как это все делается. Не обязательно в мебели, а просто в хороших вещах. Про этот очаг у нас много видосов, к нему в комплекте пультик, так уж подробно не буду останавливаться. Естественно, у этих очагов меняется цвет пламени, там синеватые, красноватые, зеленоватые. Есть режим, где пламя меняется само собой. Есть очень хороший звук, такой вот действительно похож на треск дров. Не нервирует, не раздражает. Есть, конечно же, функция обогрева. С обогревом, друзья, главное не перебарщивать при эксплуатации. Обогрев у всех электрических каминов — это, как говорится, вспомогательная функция, как дополнительный источник тепла. То есть не надо его там включать на месяц, на всю зиму подряд. Он просто для этого не рассчитан. Как дополнительный источник тепла. Ну, а, собственно говоря, большинству покупателей обогрев вообще не нужен. Нужен только декоративный режим. В декоративном режиме потребление электричества минимальное. Там одни светодиоды, от которых проецируются вот эти вот язычки пламени.
Электричество не ест, ломаться там нечему. И при этом вот такой потрясающий вид и функциональность, да, с дверочками. Кому понравился данный камин, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Подписчиков мы очень любим. Подписчики помогают продвигать видео, чтобы все смотрели на наши труды. Звоните, пишите, сделаем вам такой же, побольше, поменьше, цвет любой. Все мы с вами обсудим и сделаем. Ждем ваших заказов.